Римская империя! Это мы! Римская империя! Это мы! Моего пути. Давай, сын, давай, осуществи ее. Как странно, когда я не убиваю, я чувствую себя одиноким. Оказывается, мне хорошо только с моими мертвецами. Они настоящие, они такие же, как я, они ждут меня, торопят. Слышишь? Что? Слышишь? Мечи звенят. Нет, тебя не убьют. У нас еще много тех, которые тебя любят. Мы защитим тебя. Вас остается все меньше. Все, что было нужно для этого, я уже сделал. Как должно быть хорошо жить и любить в чистоте душевной. Каждый добивается чистоты, как умеет. А значит, мало мне знать, что ты убиваешь других. Я должна знать, что и тебя убьют. Мало того, что ты приходишь ко мне жестокий и истерзанный, что когда ты ложишься, от тебя пахнет убийством. Я каждый день вижу, как в тебе умирает все человеческое. Нет, меня убьют. Не те, кого я лишил отца или сына. Они-то поняли, они со мной, у них такой же вкус крови во рту. Но другие, те, над которыми я издевался, от их уязвленного самолюбия у меня нет защиты. И потом против меня не только трусость, но и смелость, мужество тех, кто хочет просто жить и быть счастливым. Странно! В моей душе ничего не осталось, кроме тебя. Я знаю, почему ты здесь. Потому что были эти ночи, дарившие нам наслаждение, острое и безрадостное. Потому что ты так много обо мне знаешь. Мне 29 лет, но в этот час, когда моя жизнь кажется мне такой длинной, так тяжело нагруженной останками прошлого, ты остаешься единственным свидетелем. И как бы мне хотелось, чтобы этот свидетель исчез. Нет, ты не прогонишь меня. Я не могу противиться постыдной нежности к той старой женщине, которой ты скоро станешь. И с ужасом понимаю, что это постыдная нежность и есть то единственное чистое чувство, которое дала мне жизнь. Я счастлива тем, что ты сказал. А кто тебе сказал, что я несчастлив? Счастье, оно великодушно, оно не истребляет других. Значит, есть два вида счастья. Я выбрал тот, который смертоносен. Раньше я думал, что нашел до пределов страдания, но нет. Оказывается, можно идти еще дальше. Настоящее страдание наступает тогда, когда понимаешь, что и горю приходит конец. И вот тогда там, за пределами страны отчаяния, находишь, что счастье бесплотное и величественное. Нас было всего 2 или 3 за всю историю, кто испытал это счастье на деле. Но всему приходит конец. Какое открытие. И ты, Цезония, досмотрела эту трагедию до самой развязки. Пора и перед тобой упасть занавесу. А для меня нет оправдания ни в чем. Сегодня я еще более свободен, чем был все эти годы. Значит, такая вот свобода это и есть твое счастье.
Я обладаю головокружительным могуществом разрушителя, рядом с которым могущество Творца кажется мне бесплодной пародией. Это и есть счастье, невыносимое освобождение, презрение ко всему на свете, и кровь, и ненависть кругом, необъятная радость безнаказанного убийцы, несравненное уединение человека, окидывающего взглядом всю свою жизнь, неумолимая логика, которая перемалывает человеческие жизни, и твою, Цезония, тоже. Чтобы для меня, наконец, наступило вожделенное одиночество повеки веков. Глупенький, но ведь убийством ничего нельзя решить. Цезония, ты тоже виновна. Я люблю тебя. Конечно. Ты тоже виновен. Кто осмелится вынести мне приговор в этом мире, где нет ни судей, ни невинных? Далеко не придет. Луны я не получу. Как это трудно. Собственная правота и долг идти до конца. Я боюсь конца. Мечи сидят. Это невинность готовит свое торжество. Мне страшно. Как это мерзко. Вначале презирать других, а потом ощутить такой же страх в собственной душе. Но ничего, страху тоже придет конец. И вокруг меня снова будет великая пустота, в которой сердце обретает покой. Все кажется таким сложным, а на самом деле все так просто. Если бы я получил луну, если бы любви мне было довольно. Но кто может утолить мою жажду? Какое божество? Какое сердце бездомно, как озеро, чтобы напоить меня? Я знаю, мне нужно только одно. Невозможное. Я искал его на границах мира, на краю собственной души, но я пошел не той дорогой. Она никуда не ведет. Моя свобода ложная. Как тяжела эта ночь. Геликон не придет. Мы навеки останемся виновны.
пережила эту ночь как страдание человеческое. В историю Калигула, в историю.